Всем здравствуйте! Давайте с вами посмотрим, стучит, гремит, что на пороге стоит. Итак, подумайте о себе, смотрим на водичку, либо же на огонек, и мы тогда начинаем смотреть. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. Стучит. Что же стучит? Что стучит, что гремит? Так, здесь в прямом смысле к вам стучится какая-то женщина. Какая-то женщина, знаете, такая, которая пытается следить за собой, которая, ну, знаете, я могу так сказать, она любит свою внешность, но у нее почему-то на данный момент повышенная как некая нервозность, либо агрессия в вашу сторону. Так вот здесь я вижу, что стучится именно вот эта женщина, как будто бы в ближайшие часы и дни она к вам объявится, она к вам придет. Здесь будет как какой-то разговор, очень серьезный разговор с какой-то женщиной. Даже очень похоже, что она старше вас. Так, не знаю, ну то есть смотрите, здесь взрослая женщина, она может быть как некая теща, свекровь. Ну то есть здесь женщине за 50. Да, вот тут такая ситуация, прям необходимо что-то разобрать, какой-то очень важный и серьезный вопрос. Мгм. Так, ну она, знаете, она к вам придет не с пустыми руками, что-то здесь она принесет. Если это какой-то негативный человек, лучше ничего не принимайте. Вот. Потому что человек здесь как будто бы смотрится в зеркало, да, это женщина. Такое чувство, что она склонна одевать маски перед вами. Поэтому, когда ей выгодно, она может себя показывать с одной стороны, да. Когда ей невыгодно, будет показывать с совершенно другой стороны. Поэтому смотрите сами, но здесь, если она несет в себе какой-то негатив, лучше от нее ничего не принимать. Так, обрисовалось число 5. Возможно, это будет в ближайших 5 часов, либо в ближайших 5 дней. У вас состоится с ней разговор. Также смотрите, здесь какой дым черный пошел. Она как несет в себе некий негатив в вашу сторону. Знаете вы об этом, не знаете, но пытается тщательно скрыть под тучами. Также смотрите, пятерка это может еще говорить, возможно, у нее в 5 месяце день рождения, либо 5 числа. Но вот почему-то пятерка обрисовалась. Может быть, это номер дома ее, либо номер квартиры. Хорошо. Что гремит? Давайте посмотрим, что гремит. Вау, осуществление ваших надежд и вашей мечты. Что-то вы в душе держите, в сердце на данный момент. Держите, смотрите, звезду в душе, да, потом здесь держите как мешочек с денежкой. Это как-то связано с вашими вложениями какими-то. То есть вы сейчас можете надеяться на то, что я хочу удачно вложиться во что-то и хочу это получить. И на вопрос, что к вам гремит, вот это, что вы сейчас держите в душе и в сердце, вы получите то, на что вы сейчас надеетесь. Если у вас есть мысли о том, чтобы, допустим, вложиться финансово во что-то, может быть, это будет купля, может быть, приобретение чего-то, и вы это обязательно получите. Обязательно. Вот это к вам и гремит. Но здесь идет вам в поддержку еще один человек. Возможно, он вам поможет осуществить то, что вы сейчас хотите и на что вы сейчас надеетесь. Хорошо, что на пороге стоит. Что на пороге стоит. Так, поцелуй, встреча, может быть, как некий праздник, либо повод что-то отметить. Какое-то празднование, может быть, это праздник ваш, либо праздник ваших родных, близких, то здесь я вижу однозначно, у вас на пороге стоит какое-то празднование, либо какой-то ответ получите, который вас просто ошарашит, удивит, порадует, да, осчастливит. Вот. Может быть, ответ будет издалека, с какой-то дороги, но однозначно здесь я вижу, что вы будете очень-очень счастливы. Очень-очень счастливы. Также смотрите на вопрос, стучит, гремит, на пороге стоит. Здесь я вижу у вас на носу перемены. Перемены связаны с какой-то дорогой. В последнее время у меня очень много прорисовывается дальних-дальних дорог. Это может говорить о том, что либо вы думаете куда-то отправиться, отдохнуть, либо переехать, либо вы будете в поиске чего-то нового, да, может быть, новой работы, новых
каких-то приключений, как говорится, да. Перед вами будут открываться какие-то возможности, шансы, что-то новое. Главное хватать шансы и жить максимально, как говорится, с позитивом. Также смотрите, здесь я увидела очень такого гордого мужчину, который к вам идет с чем-то. Возможно, будет появление человека, с которым вы сейчас как в недопонимании, либо в какой-то легкой ссоре. То есть от него будет сначала звонок, потом он проявится к вам с чем-то. Вот тут у меня такая информация, дорогие друзья. Всем вам большое спасибо. Пусть обязательно все хорошее у вас случается в самое ближайшее время. Все плохое остается лишь в этом воске. Всех вам благ. Пока-пока.